О существовании вирусных гепатитов слышал практически каждый человек. А чем они опасны, знают далеко не все. Гепатиты вызываются разными вирусами. Однако все они могут вызывать острое и хроническое воспаление печени, которое порой приводит к циррозу и раку. Самыми безобидными, по словам специалистов, являются гепатиты А и Е, которые, по сути, являются кишечными инфекциями. Основным путем распространения это в основном вода загрязненная или инфицированная данным вирусом, пищевые продукты и несоблюдение правил личной гигиены. В Бесарабском районе мы уже в течение последних 15 лет не регистрировали случаев вирусного гепатита А. Гепатит Б зачастую передается половым путем. Гепатиты С и Д через кровь. В Центре здоровья Басарабяска зарегистрировано 394 человека с вирусными гепатитами. В их числе есть один ребенок. В этом году было выявлено 16 новых случаев заболевания хроническим гепатитом и два случая цирроза. Всего у нас на учете состоит 25 пациентов с циррозом. Имеем очень большое количество хронических вирусных гепатитов Свидетельство тому, что люди не своевременно обращаются. Свидетельство тому, что люди не выявляются своевременно. В случае своевременного обращения за медицинской помощью и обязательного приема специальных противовирусных препаратов шанс на выздоровление у больных гепатитом есть. Защититься от опасной инфекции можно. Для этого, во-первых, нужно соблюдать элементарные правила гигиены. Во-вторых, можно сделать прививку. У нас в Молдове с 1993 года делается вакцина от гепатита Б в роддомах. С введением этой процедуры уровень заболеваемости данным вирусом равняется нулю. Эта вакцина также ставится женщинам фертильного возраста. 28 июля отмечается Всемирный день борьбы с гепатитом. Его проведение направлено прежде всего на привлечение внимания общественности и специалистов к указанной проблеме, а также повышение заинтересованности граждан в проведении профилактических мероприятий.